садить в чан, понятно, без вас сказки. А если нет, совет такой, перечитайте сказки. Рыдали ночью напролет влюбленные цари. А он, спасибо, за почет невеста ждет. Кирилл, раз-два. Раз-два. Фух, удалая голова. Раз-два. Раз-два. Испугай черта снова. Понятно, без подсказки, страхом народом наречен героем русской сказки. Он всех точнее построит дом, и землю лучше скажет. А если вступит в бой с врагом, то бой тот будет страшен! Открой сокрушительный огонь.
Artigiano,